Здравствуйте! Сегодня я вам расскажу про нашу новую игру «Зеленый мексиканец». Это зажигательная игра для вечеринок, дружеских посиделок, веселых компаний и пикников. Вам пригодятся чувство юмора, смекалка и острота реакции. Игра доступна на русском и украинском языках. «Зеленый мексиканец» игра простая и увлекательная. Цель по итогу выполнения заданий карточек определить, кто же будет преемником мексиканского дона. В коробке находятся правила игры и две колоды заданий по 45 карт в каждой колоде. Самое главное – вовремя и точно выполнять задания карточек и набрать наибольшее количество баллов. В игре предусмотрены карточки двух видов. Задание Дона – выполняет сам игрок. И коварные наводки советника. Игрок передает их выполнение любому другому игроку. Колоды карт тщательно перемешиваете и выкладываете их на стол. Определяете, сколько кругов будет длиться игра. Рекомендация длительности игры в правилах. Игрок с самым длинным указательным пальцем начинает первым. Впрочем, это может быть и игрок с самым коротким мизинцем. Решайте сами. Ход переходит по часовой стрелке. Итак, в свой ход игрок сначала берет карту с приказом Дона и читает ее. Приказ нужно немедленно исполнить. Сыгранную карту приказа игрок забирает себе. Если задание не выполнено, то эта карта переворачивается рубашкой вверх и кладется рядом с игроком. Потом игрок берет карту из колоды с наводками советника. Ее он читает, но не выполняет сам, а передает любому из игроков на свой выбор. Теперь ваш друг должен в течение всей игры в точности выполнять это задание. Сыгранные карточки с наводками советника ложатся на стол открытыми рядом с тем, кто их выполняет. Но если претендент в преемнике Дона забывает или не может выполнить наводку советника, то любой из игроков должен выключить. Дон очень недоволен. Если большинство игроков согласны, что забывчивый друг действительно не справился с заданием, то такая карточка переворачивается рубашкой вверх и остается перед игроком. Перевернутая рубашка вверх карта отнимает один балл. Вы выиграли, если к концу последнего круга игры у вас самое большое количество победных очков. Подсчет очков очень простой. За каждый выполненный приказ Дона или действующую карточку с коварными советами плюс одно очко. За каждую невыполненную карточку с приказом Дона или советом минус одно очко. Если по итогам последнего круга за столом оказалось несколько игроков с одинаковым количеством победных очков, Победителем станет настоящий мексиканец, тот, кто первым съест кактус. У вас нет кактуса? Ну, на крайний случай, подойдет и ломтик лимона. Никто не обещал, что преемникам Дона стать легко, зато точно весело, так что зажигайте. До новых встреч и веселых вам игр!